Все. Мы, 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 два статуса скомпоновали в один. Теперь мы все наши правительства уведомили о том, что мы согласно пятой статье Конституции Украины, то есть, смотрите, людина плюс людина плюс людина, громадянин плюс громадянин, это что народ? Народ. То есть пятая статья говорит, что мы народ, а народ в Украине что? Единое жерло влады. И когда я прихожу какие-то определенные органы разговаривать и вы можете прийти с нами пообщаться? Я так люблю к ним ходить. Просто обожаю, вот честно. И иду только потому, что мне хочется достучаться да, до каждого работника да, внутренних этих органов. Почему? Потому что они тоже люди, у них тоже есть дети, у них тоже будут внуки, они тоже громадяны этой земли. И они обязаны знать свои права, и они обязаны знать законодательство, и они обязаны знать, как нас защитить. И когда мы к ним идем, я не открывая дверь ногой, да я тебе тут, я людина, а когда мы идем к ним, ребята, давайте пообщаемся, вот статья, вот закон, вот, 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 посмотрите на мир с другой стороны. Они благодарны, они дают свои частные визитки, говорят, сбросьте, пожалуйста, ну, как материал, хоть просто ознакомиться. Мы благодаря этой дружбе, мы уже дружим из областной прокуратуры и с областной милицией мы уже, они уже даже, если какие-то идут инциденты они уже звонят нашему полноважному и говорят то-то, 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 то-то смотрите, вот там, там-то мы будем там-то, если что, звонить понимаете, какая победа? это победа! То есть, я всегда говорю, если вы э, не можете включиться, ну, к нам, с нами, да, вот в это движение это, хотя бы не мешайте, потому что мы сейчас работаем за вас и за ваших детей, и за ваших внуков. Вы потом нам скажете спасибо. Вы сейчас еще не понимаете, что мы делаем вообще для мира. Если в Польше приезжают и говорят, умоляем, не переделывайте Конституцию, на колени станем, мы потом к вам присоединимся. У вас единственная Конституция в мире, где прописаны права человека. У всех прописаны права физических осей, весь мир уже физичные особи. Мы одни имеем право людины. Одни единственные во всем мире. И поэтому на всех плакатах написано, на пятой статье Конституции, народ, единый жерло влады, единый, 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 единый. И когда мы приходим, опять же, к правоохранительным органам, я говорю, единый это как? Вы в школе учились? Что такое единый? Это единственное. Единственное, я говорю, поймите, а вы органы этого единственного. Вы толстый кишечник, тонкий кишечник и мочевой. Выполняйте свои функции. Если в организме человека мочевой начинает кричать «Я Влада», а мозг начинает кричать «Я Влада», а одна нога идет направо, а вторая налево, одна рука чешет вот так, а второй нужно дверь открыть, это шизофрения. Так вот мы живем в мире шизофреников, где органы командуют всем человеком. Понимаете, они органы. Все, этим все сказано. Они не влада никакая. И когда они говорят, пойдем к владе, я говорю, нет, пойдем к органу. Пусть он выполняет свои функции. И каждый орган имеет определенные функции, потому что у каждого органа это расписано в их уставах, в их законах, там, закон о прокуратуре, защита прав того, того за, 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 за МСВУ, защита то. У каждого есть свои напрямки. Так что не командуют нами, всем народом? Опухоль, которую надо просто, не знаю, вылечить и вончаем. Так, то есть понятно. В пятой статье Конституции четко прописано, что у народа два пути. Если мы открываем эту статью Конституции, написано без «беспосеренье», то есть «сам». И через органы, через, через, через и такое АБО прописано. Мы опять понимаем, что такое АБО. А вот так, а вот так. Смотрите, территориальная громада. Это жители села города. Территориальная громада оказывается и по Конституции, и по закону о местном самоуправлении, да, первичный субъект власти, как народ. Народ первичный субъект власти на всей Украине, а территориальная громада первична местного города, да? Территориальная громада властных всего коммунального майна. Территориальная громада властных всех земель. Территориальная громада полностью перелич, как личность, может самостоятельно принимать решения. Чувствуете? Самостоятельно. Або через утворенные ними органы. Або. Або так, або так. То есть мы сейчас все время через утворенные ними. И то там куча нюансов таких, что мы не нашли. Но мы решили, что мы территориальная громада, что мы первичный субъект, и мы можем сами. Но ну, если нам нужно будет органы, мы к ним обратимся. Но только тогда обратимся, когда мы их утворим. Мы их создадим сами согласно референдума каждого села и каждого города. Это закон, закон так прописан. Это шестая статья закона о местном самоуправлении. И это прописано четко в 96 году, в 92 году, когда Кучма с Кравчуком подписывали договор о сотрудничестве президента и Верховной Рады. Есть такой договор. Чик между ними. Так в том договорчике четко прописано, что только жители, как первичный субъект власти, выбирают на референдумах органов местного самоуправления, наделяют их всеми правами, ля -ля -ля, и органы сгидно специального доручения выполняют это